Аспектон. Против кашля чемпион. Все еще кашляет? Кашляет. Держи. Чебрец? Чебрец. И что, мне надо это съесть? Ты должен заботиться о нем. А Аспектон позаботится о том, чтобы ты больше не кашлял. Аспектон. Немецкое лекарство. Благодаря концентрированному экстракту чебреца Аспектон выводит слизи из бронхов, облегчает дыхание и лечит кашель. Лучшие лекарства исходят от природы. Аспектон. Против кашля чемпион. Это лекарство. Прочтите внимательно проспект. В случае нежелательных явлений обращайтесь к врачу или фармацевту.